Страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой неукротимый ветер в лицо мое закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража стала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонной ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам гранаты поднесут. И над нами зацветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я горожанка, мать красноармейца, погибшего подстрельную в бою. Мы будем драться с беззаветной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.